Снаружи даже видно, вот, там, как она шла вода, вот там даже ну, по видно. Хотя у нас вода была ну, не такая желтая, как вот в Крымске. У нас сила не было такого. И вот снаружи видно. Третья, э, ночный стоял, стояла, а мама его разбила. Посмотреть можно, где вы сейчас живете? А вот, пойдемте. Только не пугайтесь. Да мы не пугаемся. Конечно. Разбивайтесь. Ну, Здравствуйте. Вот это две комнаты, это наши жилые. Вот это я пристроил гараж, они его не считают жилым, потому что он не оформленный. А вот по документам я вот эти две комнаты. У меня видите, после его возглавления стены начали разбухать, было, я не говорю, что много, но 20 сантиметров где-то тут, здесь побольше. То есть вы вот в этой комнате жили, правильно? Вот в этой и в этой. Они ну, были это, живы. Мы ну, сейчас в гараж перенесли все. У меня в гараже было меньше воды, там чуть-чуть. Обычно я с такими окнами не общаюсь. Вот, да? Вот мы вот так, угу. вентиляторами. Вот у меня вентиляторы стоят. Вот даже вот в нем видно. Вы, наверное, не увидите. Вот видите, плесень идет. Даже вот гаражи сейчас. Вот видите, Но, смотрите, не, да? Не видно, не видно, да. Вот. Без света не видно. Наверное,